Всем привет, шушики! Сегодня мы пришли на костер. Шушики. Мы пришли на костер и сейчас будем жарить зефирки, хлебушек и картошку. А я палочку буду мыть. А мой оператор принес веточки. Веточку. Все нормальные веточки уже забрали. Ну, сейчас попробую заснять костер. А раньше через костер прыгали. А если не прыгали, то сбивали. Надеюсь, было видно. Да, я сидела в капюшоне. Меня так плохо видно. Это мой оператор, да. Ваня, говори! Захар, прыгай! Вот, все видно. Что кричите, а? Все, Поворачивай. Вот сейчас, когда огонек будет синей, вы не знаю, по 2 человека со стороны можете подойти. Это когда скажем по порядку, иначе не все. Если вы будете запихивать пипетку или хлебушек в огонь, она сгорит. Рядышком над горячими угольками держать. Не в огонь запихивать, а над горячими угольками, понятно? Захар отошел. Самый Так. проголодающийся по Волге. Вова, Алена, Полина. Вот с вашей стороны 2 человека могут подойти тихонечко. Хорошо. 2 человека, подойдите тихонечко. Идите ко мне. И с вашей стороны 2 У вас человека. есть палочки? На двоих. Нам дали хлебушек. Ну я ж попросил, Вкусный хлебушек. Алло, один нанизываем, потому что если ты 2, Хорошо. палочка может обломиться, Спасибо. а второй не прожарится, а первый бревно. Мне дали 3 хлебушек. Ребят, Кирюша, мы хлебушек Давай, один держи. нанизываем. Почему? Потому что если 2 нанизаете, как на шампур мясо, у вас первый превратится в уголек, а второй не прожарится, понятно? ну я не руками не лазьте, я сама Ребят, все там. пламень не голодный. надо Сядьте, огоньком, пожалуйста, рядом, сядьте, но не в пламя. Я так и думала, тоже Оператор. Нет, руки. Оператор. Так, очень много. Сначала одних, потом других. Сядьте, пожалуйста, ничего не Мы делайте. жарим хлебушек. Главное, не надо палку. Виктор Викторович, немного их? Так, первая партия, сели, пожалуйста. Вы еще подойдете, вторые подойдите, кто не подходит. Меня так плохо видно. Сразу не кушайте, просто хлеб с другой стороной поменяйте. Ты что, в костер ложишь? Рядом с пламенем, ребят, рядом. Костер не надо. Ням-ням-ням. И не забудьте хлебушек поменять стороной. Снять Скоро будем поменять кушать хлебушек. стороной. Вы опять в пламя засунули, ребята. Не Правильно засовывайте делаете. в пламя, рядом с уголечком. Короче, я один пока что пожарила. Мой оператор принес хлебушек. Давай другой. Да. Так, все Тости. ребятки, Хлебушек на счет 3 в сторону ушли, на 3 шага назад. 1, 2, 3. Кирюша, все ушли в сторону. Кирюш. Ребят, дайте я скажу. А? Кирилл, возьми, пожалуйста, картошку. Смотри, вот видишь? Кирюш, вот видишь? Оператор, Вот эти вот. надо скоро зефир жарить. Отошли, сказали. Отошли. У нас есть большие зефирки. Ребята, Сейчас Кирюш, мы идем. возьми картошку и вот прям в уголечек положи. Только Кирилл, а не Коля. Только Хочешь Кирилл попробовать? и Саша. Саша с Кириллом Кирилл и вдвоем. Саша, нет пока. Отошли все Кирилл и остальные. Саша, О, по картошку будем жарить. Сели все. лётчики. Кирилл, Саша. Ой, кто стаканчик уронил? Совсем не прожарилась. Ну, сядем, оператор. Приведи костра. Любую, блин. Меня так плохо видно вообще. Потому что света нету. Ну, освещения нету, поэтому плохо видно. Ну, конечно, мы в лесу сидим. Ну да. Сейчас еще вечер. 9 часов. 9.
9, да. Да. Вечера, если что. Сейчас ребята уложат картошечку, и потом вы подойдете. Ребят, у нас через 5 минут не закончится. Сейчас ребята самую вкусную картошечку разложат, потом вы подойдете. Не спешите. Аккуратно, пожалуйста, с палкой, ладно? Слышишь? Это вообще рога. Близко не подходи. Подержишь, Быстро пожарить? попадет, Да, давай, давай. моментально. Подержи тогда. А это хочет, они пойдут за уши. Ребят, ну они плавятся над огнем рядом. Такие вот зефирки. У нас там много. Там сладкий снег и зефир. Полина. Дай мне белую, белую, белую. Хочу белую, я хочу белую. Не хочу розовую, хочу белую. Коля, что ты свинья такой стал? Взял хлеб, бросил. Две большие, вот. Я нашла большую зефирку. Короче, она очень большая. Как-нибудь. Давай сюда эти. Ты хочешь, чтобы мы ее пожарили? Да. Пожарь большую. На двоих? Ну. Я больше не нашла. Все пошли жарить, и я тут сижу. Давай маленькие еще сразу. Маленькие? Да. Белые или розовые? Давай розовые и белые. Так. И вот еще. Они, наверное, слишком маленькие, их не насадишь. Насажу. А, ну, розовенькую еще можно, а вот белую. Вот такая вот розовенькая. Вот беленькая. Вкусненькие. Полины, руки. У нас вообще заняты руки. Нет, пока. Я хотела тебе сказать. Алена, это Ули. Да. Я вообще не Там не упал он. Нам раздали чаек. Нельзя сильно жареный. Полина, он свернулся. Какой будешь? Или белый? Возьми чай. Сядьте все, пожалуйста. Какой будешь, бери скорее. Сядьте все, пожалуйста. Можно я возьму? Кто не слышит? Вот что Третий получилось. отряд, вас попросили сесть, вам сейчас чай Кирилл нальют. Николай. Сядьте. Я знаю, Попробуй белую большую. Чай нальют, ребятки. Она такое. Другого вкуса не достала. Более кислая. Да она не приготовится за секунду. Это не А, кнопка, ребят. надо держать. Соси палку. Оператор, подержи, ты же оператор. Если что, то меня просто зовут Алена. Да. не матерись. Я не матерюсь. Так, какие? Тебе уже дали. Ну я рукожоп, да. а он для меня делает. На. Марина Валерьевна, попробуйте. Он сейчас для меня делает. А вы попробуйте. Что у нас получилось? Ты крутая, я тебя обожаю. Да, она знает, что ты ее обожаешь. Да. Вот это сенсация. Я вам об этом говорю. Сейчас тебе кратко признались в любви. Не махай палкой. Не махай палкой, бьешь брата. Убью. Или себя убьет. Убью. Запнулся и упал. Ребята, Скажешь, давай зефирки. Бери. А, на тебе жук сидит, Полин, ты чё? Все, где, в смысле? Я уже убрала. Молодец. на задние даже не подрумянится, на пруде один кусочек хлеба. Тут мой оператор насаживает. Можно просто Алена. Да, Алена. Но вы увидите ее лицо где-то Давно. давно. Не скоро, в общем. А, Вика, вон она же. Костя, куда засунул? Сколько мы Всё зефирок сгорит. пошли жарить? А зачем тебе эта палка горела? Нельзя, я тебя заставлю ее выбросить. Палкам нельзя горячий огонь не разводить. Ты меня слышишь? А мне Всё, такое чувство, Полина, что они нет. вообще идеально подплавились, так что кусай.
Я хочу это 5, все показать. отошли, немножко дров по Вот. взрослому. Раз, Сказай. Мне страшно. два, на счет 5. Четыре. 4. Они стали просто жидкими Это, конечно, не думаю, но все равно. и практически безвкусными. Кирилл, я так и не сказала. После вкуса. Вот я вам предлагала, Марина Валерьевна. Вы отказались. Ребята, все садитесь на свои места. Сейчас свечка будет. Садитесь, пожалуйста. У нас сейчас будет свечка. Только что вам понравилось, не понравилось. Это тоже кусай. Не-не-не, я Дима говорю, Я подальше прямо. О, возьмите. Интересно, можно обычный зефир подать? Любые зефирки можно вроде жарить. Вон, видишь, там обычные. Вкусно? Да. Ой. Да никто ничего не видел. С двух сторон жарится. Я на вас кричу, чтобы... Вы не перебивайте. Да. Он из моего отряда был когда, да, Соня? Да. Он со мной в прошлом году был. Смотри, что? Да. Здесь есть вот. Он со мной в прошлом году был. Я принесла еще хлеба. А Алена принесла еще хлебушек. Так, короче, пока не жрать его, точнее не кушать. Печуат. А это наш стаканчик, мы из него пьем. Блин, вот этот? Да. Видите, мы тут себе сделали столешницу. Ура. Можно я его приподниму, а то у меня коленка плавится. А я об этом играл? Вообще с двух сторон можно жать. Я тебе что говорю? Первобытный человек делает первые шаги в кулинарии. Да. Короче, у нас скоро будет огонек, я выключу камеру. И я надеюсь, что меня хорошо слышно, потому что я без микрофона. Да, она снимает. Я наслышала твое признание, и она это засняла. Эта камера слышала. Ну ладно, я вырежу этот момент. Ну ладно. Не то, что плохо, а то, что... Ням-ням. Мы вроде... Да, ничего не видим. Буду снимать красивый тротуар. Так, все, телефон я забрала. Твоя сумка у меня, все. Фонарик. С фонариком. Нет, у нас не давайте я подержу. Я оставлю этот стакан. Третий отряд, давайте потише, другие отряды уже спят. Это маленькие. Ребята, и почему я завизжала? Просто понимаете, я наступила в воду. В воду, Там в лужа. лужу. Да. Вот наш этаж. А вон там наш этаж, но его все равно не видно. Короче, сейчас будет свет вроде. Коля. Вот окно первого этажа. А ничего не видно все равно. Более-менее что-то видно решетку. Запомните это лицо. Это Юра. У тебя же Бабин фамилия, да? Мы не гуляем по заброшке, нет. Просто так плохо снимает 24 камера. часа. Челлендж «Выживи в лагере». Ну так-то мы тут уже... Сколько? Какое сегодня число? 17-е? 18 сегодня. Мне кажется, 17 Почему? Нет, сегодня 18-е. Да? Да, завтра 19-е. Свет, наконец-то.
Снимаешь фонариком? А это репортаж с событий. И мы накурились дыма. О, Господи. И опять тьма. А вон иллюминат. Запомните это лицо. И тут они кратко поняли, то, что наш весь отряд это идиоты. Да. А рум-тур будет в следующей серии. Пока. Всем пока-пока-пока, шушики.